Canon MF742 скрипит. Скрипит, пищит. Значит, проблема в следующем. Ну, тут уже мы поменяли картриджи, поставили не оригиналы. Вот как раз у них и была проблема. Скрипит, пищит исключительно только барабан. Берем его, промазываем. У нас на канале есть видео. Машины маслом. Потом листов 10 пустышек гоняем. Все, скрип уходит. Решение очень простое.